Приветствую, ребята! Показываю простой способ уничтожения любой простуды. Смотрите, вот так берем, нагреваем майку. Газ горит, нагреваем майку. Что происходит? Выгорает внутри кислород. Когда на тело ставят банку, то возникает след после этой банки. Эффект нагревания и эффект вытягивания сырости и частичного, может быть, прогревания, но это ненадолго. В этой же майке тепло сохраняется надолго. И следа оно не оставляет. Там выгорает кислород. И вот углекислый газ точно так же будет тянуть сырость, точно так же будет прогревать и будет вытаскивать из тела все, что не нужно. Но следа не будет оставляться. И так вот мы прогреваем, потом вот так вот маечку сворачиваем. Я, конечно, спалил не одну майку уже. Но ничего, оно того стоит. Близких я лечу очень быстро, сутки, на ночь, вот нужно на ночь это делать. Дали горячего чайку попить, с липой там, или просто кипяточка даже попить, можно там с чем хотите. И вот так вот раз, два, майка горячая, очень горячая, там нету кислорода, он выгорел весь, и она теплая. Берете вот так вот, ребеночку или этому, и жене, там, мужу, вот так вот, или себе, раз на грудь, вот на эти вот места положили вот таким вот образом, оп, положили. И она греет. И человек лежит, вдыхает тепло. Но если сильный кашель, вот вы берете и майки вот так 2-3 раза поменять майки, и все будет нормально. Вторую майку нагреваем. Вот. Это довольно быстро происходит. Раз, сырость вся с нее уходит, кислород сгорает, углекислый газ там появляется. Оп, сложили. Не бойтесь, старую майку берите, чтобы не спалить. Вот таким образом. Я уже опытный, много лет это делаю. Этот метод я от мамы научился. Вот так она нас прогревала, да. И вот так вот точно так же на спину ложим. То есть вот сюда вот. Вот на это место ложим. Под майку, под майку. Если ребенок маленький, можно ему под маечку, чтобы не обжечь его, можно под маечку ложить. Вот. И вот так вот меняем эти майки, меняем вдох-выдох. Вот эта майка, она еще держит тепло. Вот. И вот вы раз меняете майку. Вот эти вот майки меняете. Вот таким вот образом. Вот. Нагрели ее. Она еще не успевает нагреться. Я, чтобы ваше время экономить, быстрее немножко это делаю. Так я нагреваю очень хорошо. Довольно сильно их нагреваю. Вот. Меняем. Вытаскиваем вот эту майку. К этому моменту уже человек перестает кашлять. Особенно ребенок довольно быстро. Вот, майку снова мы нагреваем. Точно так же нагреваем ее. И меняем грудь, спина, грудь, спина. Оп, третью майку там на лоб положили. Вот сюда вот положили. И даже можно вот так вот ушки вот так вот согреть хорошенько. И сказать ему, чтобы вдыхал тепло вот сюда. Вдох, выдох, вдыхая тепло. Вот. И если сильный холод у человека, то ложим на животик, чтобы живот согреть, потому что холод идет, это в китайской медицине называется такой диагноз холод в 5 центрах, или в тибетской медицине. Это лоб, вот руки холодные, это еще не критично. Если руки холодные, ноги холодные, это хуже, но тут тоже не критично. Но если руки холодные, ноги холодные и лоб холодный, уже сопли будут однозначно. Если холодные руки, ноги, лоб и живот холодный, это уже серьезный холод. И еще и грудь холодная, это холод в 5 центрах. Вот лоб, руки, ноги, грудь и живот. И вот мы ложим маечку на живот, нагреваем и ножки обкладываем. И так несколько раз. Грудь, спина. Главное, чтобы грудь, спина были прогреты. Лоб, грудь, спина, лоб, животик. Грудь, спина, лоб, ножки. И буквально вот так, это надо потрудиться, это родители должны не лениться. Но это гораздо лучше, чем глотать таблетки. Оп, на спину поменяли маечку. Положили на спину. Вот на это место между лопаточками. Или отсюда засунули маечку. На ушки, на лоб. И довольно быстро человек потеет, засыпает и все. Вот ночью раз закашлялся там, ребенок или муж, жена. Раз положили маечку прямо так, и пускай спит, сразу кашель проходит. Стоит раскрыться, вот это вот место, блуждающий нерв открыть, и вот сюда вот сырости набрать, как раз кашель появляется. Бабах, сюда маечку положили, человек спит и не кашляет. Но если сильный кашель, переворачивайте его на бочок.
Ну что ж, друзья, старался быть полезен, удачи вам. Не бойтесь спалить майку. В любом случае майка стоит дешевле, чем здоровье ваших близких. Удачи вам, друзья. Никаких следов после этого не остается на теле, как вот после банок. И банки это больно, это страшно. И непонятно, что с этими потом следами делать. И не факт, что оно все вытягивает. Банки это просто одно из заблуждений таких, я вам скажу, которое ну, вот просто другого ничего люди не знали. Пожалуйста, берите этот йогический лайфхак. Наша родовая программа излечения. Удачи вам, друзья!